Очередная новинка от Mohammeds. Sativa Strawberry Cough. Ну, в общем, такая коробочка. Такой вот состав. Good vibes, only one puff at a time. Как всегда, пословица на пакетике. Ну и вот такой вейп. 2 грамма гашишного масла с терпенами. Ну, на вкус несколько химозно, конечно. Ну, такая клубничка, дезодорант. Нормально.